Опа-на. Чайки кружатся, значит рыба есть. Есть? Ну что, вот нашли вроде бы как у него и местечко Енскаден. 3-4 окушка, наверное, уже выдернули. Да. О, и поклевки следуют. Радуют. Да. Я наблесну, Саня на джиголовку с резиной. Встали на якорь, потому что ветер сильный, сносит. И обкидываем как раз вот. Можно по часовой стрелке вокруг кидать. Окунь есть везде. Да он и был, просто он, видишь, что берет, то не берет. Мне кажется, время наступило, он решил покушать. А щука не берет, язь не берет. Сегодня... Да сегодня вообще что-то... Рыба так плохо берет, что у нас... Днище лодки уже не видать от рыбы. Рыба плохо. Это как я домой тоже прихожу. Валя спрашивает. Ну чё, как лед? Да говорю, вообще целый день не клевало. 2 ведра, бац. Говорю, блин, целый день кидал. Ага, и только 2 ведра поймал, да? Я говорю, ну, выходит... Здесь тебе проще, ты в любой день мог с севера поехать. Ну да. А, была поклевка вроде бы или что-то. Что-то было. Посмотри, да? Стоит только включить камеру. Все. Клев прекратился. Вот. Время обед. Пошел клевать окунь. И мы где-то натаскали уже. С ведерочка-то точно натаскали. Маленькое. Небольшое. 5-литровое. Да. Средний окунь с ладошку. Почему? И крупные попадают? Ну да, и покрупнее были. Нормально. Я думаю, еще не клюет. Виброхвост. Кривой. Ну это, зацепился за крючок. Ветер так и не утихает. Вот мы рыбачим возле берега, потому что выход на Печоры опасен. Волна большая и приятного мало. Зато комаров нету, что ветер. Хариус так и не заклевал. Вода большая, вода прет. Вон сколько пены на воде. Это первый признак того. Вот белая пена на воде. Это первый признак того, что вода прибывает. Я вообще удивляюсь, что еще окунь сегодня поклевал. И в принципе, но щука вообще не хочет тоже. Ни язь, ни щука, только окунь клюет и все. Только окунь. И что самое интересное, как только одеваешь камеру, клев... Вот, нет, клюнул. Клюнул, мой хороший, клюнул. Вот он ушел. Нет, не ушел. Вот он. Вот такие вот середнячки. Окушки вот такие красавцы. Нормально. Не лапти, но и не мелочь. Так клюет, что даже на обед сегодня не поехали. Разгрузочный день сегодня у нас. Чаю попили с печенюшками и все, весь обед. Обед с собой не брали, думали вернемся, пообедаем и пойдем. А видишь, волна какая. И решили. О, была поклевка. Опа. Хорошо. Иди сюда, мой хороший. Вот он. Вот такой вот окушок. Он теплый, вода теплая, Саш. Ну да. Вот на такую виброхвостик. Ну как-то вот так продолжается уже в течение часа-двух, наверное, да? Нет, вот когда клевать-то начало, часа 2-то уже клюет, наверное, да? Ну, надергали прилично. Сколько штук не считали, но сотню-то точно выдернули уже. Я думаю, вон, и так все ясно. Вон,
Потом, когда будем чистить, я покажу, сколько мы надергали этих окуней. 2 крупные щуки и остальное окунье. Шо, батенька, чем занимаемся? Вот так вот, ловишь, а потом чистить приходится, да? Подожди, давай я сейчас вылезу. А? Вылезу сейчас, говорю. Сюда. Чё? Куда ее? Я в кан начал ложить. Что, все полное? Нет, что? Вот это мы сейчас надо сейчас помыть. Так. Приступаем к самому интересному. Это чистка рыбы. Наловили, теперь почистим, подсолим. Негоже пропадать такому добру. Ну а завтра вечером это все поедет уже в готовом виде. Так что, как чистят рыбу, вы, надеюсь, все видели. Ничего там интересного нет. Ну а вечерком, если останется часик-два, еще прокатимся и покидаем. Начинается чистка. Вкусненько пообедали. Сытненько так, можно сказать, подзарядили записывающий аппарат, то бишь экшн камеру. Все, приступаем к чистке. Поехали. Так, друзья, идет процесс чистки рыбы. Я хочу вам показать вот такую вещь. Чайки вот сюда поблизости кишки кидаем. Чайка как бы боится близко подойти. А если чуть подальше, то Вот смотрите. чайка вот это. Сейчас мы кинем. Вон, смотри, вон. Вот так вот. Все, пошло. Вот. Раз. И гонит, главное, отгоняет. И сам. Во. Они видят то, что мы встали, как бы из-за этого надо сесть. Вот так сейчас садись. И все, пошли. Ну, давай, бери уже. Бери. О, да не бойся ты. Видишь, что мы туда повернулись и уже боятся, да? Ну Так, да. до этого хапали, главное, только в путь. О, сейчас возьмут. О. И друг друга, главное, отгоняют. Да не бойся ты, во. Раз. Так что мы не только себе добываем пропитание, но и кормим братьев наших меньших. Им тоже сейчас в такой ветер-то не просто мальков добыть. А так, вот так вот кишки кидаешь, вот так вот, смотри, раз. И они, опа-на, ням-ням. И спасибо сказали. На ходу съела. На ходу, ну, проглатывает. Я говорю, мы как-то чистили, сплавляются кишки по течению. Чаек 50 бывает собирается вот так друг за другом и дерутся там. Малек еще тоже дербенят эти потроха. Все, это, как говорится, все природные. Вот так. Кушайте на здоровье. Кушайте. Вот, смотри, сразу куча появилась. Только начали туда кидать и все. Ешьте, на базаре сейчас все дорого. Опа. О. Вот и окуней, да, они тоже, наверное, сидят, да? Конечно, сидят. Да пошли они, знаешь куда, с окунями, с нашими. Да, сегодня... На! Апорт! Раз! Вот ты, золотые мои. И крачки тоже пришли, смотри, чайки маленькие. Смотри, как только начали кормить, да, вот они сколько налетели. Раз! Крачка смелее получается, вот они. Да не бойтесь, нормально все. Камера хоть туда смотрит, нормально? Нормально. Сейчас, какие мы нетерпеливые. Какие мы нетерпеливые. Апорт! Ну, кто самый смелый? Опа-на! Крачки смелее, мелкие которые. Эти крупные-то боятся. Ой, и крупные могут дать им нагоняй, как говорится. Сейчас, подожди, вот у этой
щуки здоровые, сейчас кишки отдам. Вот такая вот щучка. Уже побелела с утра, но еще тверденькая. Жабры красные. Лодкина все-таки немножко пожила. Слабонервных можете не смотреть. О, сейчас смотри, сколько кишков-то с нее. Печень, жир. Смотри, какая жирная. А это же... У этой желудок. Что говоришь, у той большой было? Окунь? Окунь, да. А у этой щука, конечно, жирная. Смотри, сколько у нее жир. Ну-ка. Ну, кому это повезет? Ну-ка, кто смелый? Ну. Крачка, ты это не поднимешь. Ну. Смотри, что, никто даже не... Да ну нафиг. Вы что, слепые что ли? Или щучьи кишки вы не кушаете, только окуневые? Едят, во-во-во, пикирует. Кошмар сколько их тут. Ага. Опа, повезло, смотри, потащила, я сейчас отбирать буду, смотри. Отбирать буду, смотри, кишка висит длинная. 10 штук на одну налетело. Ну, кто смелый, тот и сытый. Вот так вот, друзья. Надо Такая картина. выкидывать куда-то. Что? Ну, туда уже надо кидать, да, соль доставать. Сейчас почистим, потом будем солить. Ладно, выключаемся. Вот, как мы видим, про чаек мы тоже не забываем, кормим их. И за это нас они отблагодарят. Да, покажут, где рыба. Да. И улов вдвойне будет богаче. Вытворяют чайки. То есть они... Стоило только отъехать, буквально. Там только отъехать, буквально там, ну, метров 10. И появились, главное, летала только одна-две, да? Да. И Они, по... наверное, сейчас те рыбы ширнут тоже. по какому-то, ну ту рыбу, да, тоже. И по какому-то сигналу они махом быстренько все сгруппировались. И ворону даже близко рядом не стояли, заметил? 3-4 вороны, и то они ушли сразу. Видите, целый день была волна страшная, вечером. Успокоилась. Не та... Пока второй день рыбалки у нас удался. Завтра еще маленько порыбалим. Не, может быть, еще и сегодня что-нибудь да успеем. Сегодня, да. И Рыбку почистили, сейчас уберемся. почистили, все. И пойдем мы потом отдыхать. Так что пока второй день рыбалки пошел, слава богу. Все, до завтра. Второй день рыбалки, грубо говоря, будем считать на канале Коми Рыбак Александр Мазаев. Практически. Все. Видите, завтра сегодня. Погнали. Итак, вот ветер наконец-то к вечеру стих. И у нас, как у людей вечерняя прогулка перед сном, так и у нас вечерний сплав. У меня резина, джиголовка, у Сани блесна, которая сегодня уже показала себя отлично. Класс! И, Просто. и насчет щуки, и насчет окуня. И вчера езя она поймала. Щуку вчера она выцепила, по-моему. Вот. Сплавляемся. Сколько? Раз по 5 закинули. Пока тишина. Вода продолжает прибывать. Не знаю, или в этом причина, или в том, что уже... Да не, вечер. Вечер, не вечер, все равно еще не так, еще темно. Вон солнце еще даже не село. Если бы, я так думаю, не подъем воды в это время, вечерний клев бы был. Но ничего. У нас сегодня тоже не все время клевало. Нашли рыбу и заклевало, да? И половили. Ведерочко мы взяли сегодня. Так что сплавляемся к ручью, чтобы закинуть рыбу в холодный ручей, чтобы не портилась.
Ледника у нас нет. А в ручье вода ледяная. Так что сейчас мы запакуем ведерочко и бахнем туда. Завтра перед отъездом заберем. У Сани проблемы. Вышла борода. Вышла борода. Выросла борода на катушке. Так, а я, ничего не поймав на силикон и джиголовку, поменял на вертушечку, потому что все-таки надеюсь поймать щуку, побороться с ней и с тройничком как-то, и с крепкими крючками. Борьба, думаю, будет выглядеть интереснее, чем с маленьким джиг-твистером и брахвостом. Вот утки, утки, утки. Вот они. И мама кряква их, видишь, отвлекает. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 утят. И вот мама кряква отвлекает. Я-то думаю, что за это кипиш тут? Вот, залетела, села. Видишь, жертвует с тобой, да? Ну И отвлекает. А утки вон плывут потихоньку. Утята. Видишь, отвлекает от маневра. Вот жертвует собой, да? Вот эта мелочь пузатая там. А сама она здесь как бы отвлекает, чтобы мы на нее своей жизнью жертвует ради своих утят. А те еще... Смотри, летают, летают уже, видишь? Что не летает уже? Я выводок лухуриный выделал, он уже летает полным ходом, блядь. Видишь, взлетели, и это... Это что было? Что за всплеск? Нырнули, что ли, что-то? Или рыба была, я не понял. Рыба, наверное, была там. Вон, плывут, сплавляются. Вот где этот островок, слева от островка, всплеск был, я видел. Это рыба, наверное, была. Красотули. Наверное, на камеру не будет видно. На фоне солнца. На фоне солнца, наверное, все это. Красота, конечно, но это радует, что у нас еще есть рыба, плодятся утки. Значит, еще не все потеряно. А значит, еще не загадили наш север до конца своими мусорными полигонами. О, залетела, села, видишь? Вот тут вот, где-то тут вот был всплеск рыбы. И так всплеск нормальный. Я подумал еще, что это утка вообще нырнула. Так, быстро идем, я не успею еще раз провести. Так, ладно, хотя бы короткую проводочку. Вот здесь вот. Вот здесь, вот здесь, вот здесь. Крякает, крякает. Слышь, крякает? Вот она, вот она. А, это утенок. О, блин. Утенок, вот он один отстал. Вот там где-то, Саш, был всплеск. Какая-то рыба там есть. Да, где ты кидал? Ну, мы уже проплыли. Ах ты, все. Проплыли, не взяла. Но рыба была там. Один какой-то непослушный утенок, смотри, видишь, отстал от стаи. Ну-ка, с этой стороны попробую. Ну, всплеск был. А так как здесь камней нету, то это был не хариус. Значит, это был или окунь, или язь. Так, наши утятки уплыли. Так, поклевок больше нету, поехали. Попробуем. Один бедный утенок потерял свою семью, оставили у одного. Стая проплыла дальше. А это здесь. Сейчас мы попробуем его отправить. О, улетел. Летает уже. Поехали.
целая партия утят была там в кустах. Там еще целая стая была утят. Вон спереди тоже. Вон еще мама утка и рядом мелкие, видишь? Попробуем. Не туда плыви, иди к своим. Здоровые утята уже. Сейчас опять отобьется. Блин, летать могут, а все равно бегут. Смотри, как быстро бегут, да? Вон, мама, видишь, потеряла. А рядом это уже другая утка там. Так, ладно, здесь покидаем мы, наверное. Тут хорошо, глубина уже. Тут уже выход на речку. Надо было раньше остановить. Видишь, да, один отбился, и эти сразу. Во-во-во, в кустах они. Вот они. Да ладно, успокойся, все уже, все. Уходим. До скорой встречи. В сентябре увидимся. Растите на здоровье. А? Вон она сидит. А это нет, это мелкий. Мелкий. Все. Прокатились по протоке. Вот она, моя хорошая. Шандарахнула хорошо. Ну-ка, давай мне это. Что тебе надо? Пинцет. Проглотила. Отцепляй. Не, наоборот было понятно. Да, так. Все. Он картину зовут. А, японский городовой. Так вот. Йенскелен. Ну-ка, Саша, цепи, пожалуйста, куда там блесна. Не зря мы выезжали, еще щучку поймали. Три окуня и щучка. Янскадан. Смотри, на глубине взяла. Только что хотел сказать, что мы далеко от берега. Так что есть надежда, что еще может что. Все-таки, наверное, я подъеду ближе к берегу. И проплывем, наверное, там поближе еще. Ну, вот, Саша одного за одним поймал сначала окушка, потом щучку. Это после получасового молчания, наверное, да? Да. Солнышко уже село, не было. Потом ко мне подошла сюда щука. И утопилась, можно так сказать. Посмотрела на нас и утопилась. А вот она и была, наверное, кстати. Наверное. Похоже, она такая же размером была. Дай бог, главное, что мы ее поймали. Бац-бац. Одного за одним. Вот солнце село. Закат, в принципе, красивый. Правда, вокруг туч. Не знаю, какая будет завтра погода сегодня. Погоду завтра узнаем и завтра. Да. Может, действительно взять этот виброхвост? Попробуй, может, он нежнее. Да, сейчас. Ничего, просто. Завершающее включение. Итак, все, Димыч звонит. Надо ехать. Дима. Да, Дим, все, сейчас ведро берем и едем уже.
Все, едем, все, едем. Ну, так, все. Ну вот и подведение итогов. Вот такой вот ведерочка рыбы. Я тоже включу. Давай. Чуть-чуть не хватило до того, чтобы заполнить. Килограмма 2 еще надо было, наверное, нам поймать, чтобы ведро было полное. Ну, что есть, то есть. Завтра, надеюсь, мы его дополним. И на сегодня до свидания. До завтрашнего утра. Утром увидимся. И надеюсь, завтрашний день будет лучше, чем сегодняшний. И до встречи на канале Коми Рыбак. Всем пока.